А де ви воювали? Японія. В 44-му году приймав участие в освобождении України. В 45-му году участвовал в штурмі Берліна. Войну начал Прибалтики, город закінчив в Праге. 13 мая 1945 года. Извините за вопрос, а сколько вам лет? 95. Как часто про вас вспоминает государство? Или только на 9 мая или? О, два дня в году. На день победы и день и день защитников и, и день Красной Армии. Ветеранов осталось мизер. Те, кто действительно прошел Отечественную войну, те, которые отвоевали, те, которые заслужили вот это все. Я вот, допустим, живу в Дарвинском районе, на 350 тысяч таких, как он, да я всего 30 человек. Представляете? Друг друга поддерживаем, чтобы в это сложное и трудное время человек продолжал свой, свою миссию на этой земле. Здоровья не хватает. И денег, и денег. Не хватает веры и надежды на будущее. На будущее своих детей, своих внуков. В этом году веселее. Приглашай там на концерты. И район зашевелился, Печерский. Вот видите, сегодня нас привезли отдельные машины, мы как президент. Много политики сейчас в это вкладывают. Бывает помощь, бывает. Неплохая помощь была. Вот к этому празднику, например, около трех тысяч дали. Так что это хорошо, очень хорошо. Молодому поколению быть истинными патриотами, любить свою родину и в случае необходимости защищать ее. Нашему родному правительству э, закончить войну, как это не будет, это их дело. Все хотят мира. Кто начал, кто... Но нужно заканчивать. Я хотел бы пожелать, чтобы поколение молодое любило свою родину, были патриотами своей родины. Вот выполняли свой служебный воинский долг и не забывали о человеческих достоинствах и о лучших качествах. И несли людям только добро, чтобы они прожили лучше, чем мы и не знали того, что познали мы в своей жизни. Никогда не знали, что такое война. Беречь этот мир, работать, чтобы наша Украина процветала, любить родину. Свою страну. Я не верю, что можно разорвать такое государство, как Украина. Я сам россиянин, тамбовский. Для меня Украина – это второй дом. И разорвать, расчленить Украину – это преступление против народа. Мы положили 37 миллионов за эту войну, за победу. 37 миллионов только убитыми. 6 миллионов пропавших без вести. Мы обеспечили мир, 70 лет мира. Мы строили страну за 10 лет после военной разрухи. А что сейчас делается? Я сам не пойму. Трудно Понимаете? разобраться вообще, что сейчас делается. Непонятно. Много вопросов. Очень много. Спасибо. Девочки, забыть, чтобы горы ногами были.